Если после умывания ваша кожа скрипит, это не чистота, а крик о помощи. Нам годами внушали, чем сильнее стянуло, тем лучше кожа очищена. Но правда в другом. Когда кожа скрипит, вы смыли не грязь, а защиту. Липидный барьер, то есть естественный иммунитет кожи, разрушен. Она теряет влагу, становится чувствительной и начинает защищаться. Жиром, высыпаниями и воспалением. Поэтому парадокс. Чем агрессивнее вы умываетесь, тем жирнее и проблемнее становится кожа. Сухая трескается, а жирная блестит еще сильнее. И нет, это не привыкание, это повреждение. Правильное очищение – это когда после умывания ваша кожа мягкая и спокойная.